Вкусного всем! Пассата или томатное пюре, или томатная паста, в разных источниках она имеет разное значение. На первый взгляд аналог нашей томатной пасты. Но на вкус, запах и цвет это как сравнивать запорожец и мерседес. То, что мы предлагаем вам, даже в марте будет иметь запах свежих помидоров, насыщенный вкус только что сорванного томата, при этом будет нежным и ярким томатным пюре. Ведь нагрев, который мы создадим, не приведет к варке томата и сохранит все вкусовые и ароматные свойства свежего полевого помидора. Для готовки нам потребуются только помидоры. Обратите внимание, нам нужны так называемые сливки, сорт помидоров с удлиненной формой плода. Почему именно сливки, в них меньше всего околокосточной жидкости. В них гораздо больше процент мякоти по отношению к косточкам, в отличие от сочных, но менее плотных обычных сортов томатов. Мы намеренно не добавляем соль или, к примеру, базилик. Нашу пасту зимой и ранней весной вы сможете использовать и при варке борща или чехохбилей, тушения, мяса, а не только для приготовления соуса для пиццы или пасты. Хотя в основном мы готовим его именно для этого. Для начала подготовим баночки для консервации. Мне удобно объем в полулитра или немного более. Вымытые банки опустим в холодную чистую воду вместе с крышками и будем доводить до кипения. Вы можете провести стерилизацию в духовке или в микроволновке если вы уже так делали, я показываю, пожалуй, самый старинный способ стерилизации. Вода закипела, прокипятим их минут 15. Баночки должны быть перед этим тщательно вымыты, крышки без ржавчины и тоже совершенно чистые. Это залог успеха консервации. И полностью покрыты водой. Через 15 минут вынули. Поставили на чистое полотенце горлышком вниз остывать. И туда же выложим обсыхать крышки. А теперь перейдем непосредственно к помидорам. Разобьем на этапы. Этап первый. Очистить от плодоножки и сделать надрезы крест-накрест на обратной стороне. Для облегчения снятия шкур. У итальянцев есть для этого специальные приспособления, мы же сделаем дедовским методом. Тем более, что с приспособлением очень много прозрачного сока попадает в пюре и делает его слишком жидким. Этап 2. Бланширование. Закипятим большой объем воды, сделаем огонь минимальным и будем купать в воде помидоры. Пару минут. Партиями по 4-6 помидоров. Цель, чтобы шкурка с помидоров сползла при минимальном усилии. Это единственная цель. Этап 3. Очистка шкурки. Для этого после купания сразу отправим помидоры в холодную воду. В идеале со льдом. Нет льда, меняйте воду, как только она становится теплой. Как правило, через пару партий. После резкого перепада температур шкурка будет просто слезать сама, где мы ей и поможем. Очищенные от шкурки помидоры откладываем в емкость. Шкурки выбрасываем. Этап 4. Очистка от семечек. Для этого разрезаем помидор на 2 или 4 части, в зависимости от размера и вашего удобства. И чайной ложкой или пальцами вычищаем семечки вместе с прозрачной жидкостью вокруг них нам нужна только и только мякоть. Таким образом в пюре не будет семечек, которые дают терпкость, из-за которой отечественная паста может даже привести к изжоге, если не проводить тепловую обработку. Наше пюре вы можете есть потом не нагревая. Кроме того, удалим лишнюю жидкость. У нас все-таки пюре а не томатный сок. Но вот семечки с прозрачным соком мы уже не выбрасываем. Они пригодятся нам для приготовления множества блюд. Сварите на их основе борщ или потушите мясо это как добавить свежие помидоры. Не пюре, конечно, но все вкусовые качества при долгой обработке у вас будут восхитительны. Этап 5. Измельчение в пюре. Лучше всего с этим справится блендер измельчитель. Сложите на 2 трети чаши очищенную мякоть и за полминуты минуту измельчите в пюре. Комков кусочков быть не должно, должно быть пюре. Готовое пюре отбрасываем на мелкое чистое сито или марлю. Дадим стечь еще немного жидкости. Не беспокойтесь, густым не станет. А вот консистенции сока уже не будет буквально на минуту, пока перемалываете следующую партию. Готовое пюре пересыпаем в емкость накопителя. Жидкость от процеживания и ту жидкость, что отделилась сама, пока мякоть скапливалась, соединим с соком и косточками. Это та основа для текущих блюд. Заменитель томатов при приготовлении. Ничего не пропадет, но на зиму в консервацию пойдет только самое лучшее. И последний шестой этап – консервация. В баночки уложим пюре. Не под самую крышку. Где-то сантиметр оставьте. Протрите место соприкосновения с крышкой чистой салфеткой или кухонным полотенцем. И плотно заверните крышку. Затем баночки укладываем в кастрюлю. Обернем полотенцем, чтобы они не бились друг об друга при кипячении. И заливаем холодной водой чтобы покрыть полностью все банки. Полотенце под водой или нет, неважно. Доводим до кипения и кипятим 20-30 минут, в зависимости от количества баночек. Полтора литра пасты я кипячу минут 25. Когда вода остынет, достанем баночки и поставим горлышком вниз, накрыв полотенцем до полного остывания. Показателем удачного консервирования не только пасты будет вдавленная внутрь крышка. Проверить просто. Нажмите посредине крышки пальцем. Нет вздутия, крышка не дает щелчок, значит все хорошо. Из 6 кг помидор у меня получилось 3 литра пюре. Нежного, ароматного, даже зимой. Вы удивитесь, насколько оно сохранило вкус и запах летнего томата. Соус для пиццы или пасты на его основе просто невозможно сравнить с соусом на основе пасты или не дай бог кетчупа. Весь год с вами будет настоящий свежий помидор. Ради этого стоит один день в году потрудиться. И больше не покупать в магазине томатную пасту. Это тоже с отечественного пищепрома. Приятного аппетита или бон bon аппетита. Спасибо за проведенное время с нами. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы.